заканчиваем готовить стены под покраску. И дальше будем укладывать напольное покрытие. Красить стены не будем, потому что после нас зайдут дверники. И, скорее всего, где-то стены будут испорчены. Поэтому мы просто готовим под покраску, грунтуем, потом укладываем напольное покрытие и уходим с объекта. После дверников уже возвращаемся, все красим и доделываем. Перед мебельщиком на полу у нас будет вот такой ламинат. Он уже с подложкой сразу же идет. Укладываем вот этот ламинат, защищаем это все листами ДВП, чтобы сохранить напольное покрытие до конца ремонта. Вот такой вот план.